Всем привет, ребята! И сегодня я буду проходить одну вот эту вот трассу дрифт-трек с помощью разных машин. И при условии то, что у них у всех будет заглушен газ. То есть получится достаточно интересно, как я думаю. Так, для начала первую машину берем без конфигурации просто. Ну кроме вот этого вот на драйв потом поставлю. Еще вот это вот на спорт поставлю потом. Хотя на спорт поставлю, чтобы было более хардкорнее. Ставим спаун. Итак, сейчас я разворачиваюсь и у нас начинается движение. Собственно говоря. Так, все. Теперь я зажимаю газ. Дальше делаем вот так, и следующий у нас это вот это. Поставлю, чтобы было хардкорнее на спорт. Итак, все я вырву и давлю на газ. О боже! Боже мой! Божечки! А потом я по традиции пройду на него. Ну опять-таки, вторая авария. Собственно говоря, вот так. Следующая у нас... Следующая у нас по очереди это... блин, я пропустил. Я пропустил вот это вот. Нет, не пропустил. Берем на драйв, потому что мне это нравится. Все, ребята, отныне это был... Следующая на очереди это вот эти вот штуки. Да, и по традиции, как в прошлом видеоролике, где проходил карту трассу, я себе пройду трассу на Билай. Ну что, погнали? Да, она достаточно медленная, может, я смогу? Да, я могу. Отлично, что я отпустил вас. Просто, ребята, блин, чем просто. Но здесь просто почти нет разрушений. Поэтому я, конечно, покажу здесь сразу все, я уже дальше обратно не смогу сделать.
вот это вот. Божечки. Как я вам ладно, кстати, афорка, это что? Я, короче, следующее это дрифтовая тачка. Подождите. Тут, в принципе, ничего не изменилось, поэтому... А, это более дрифтованная. О боже, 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 боже. Ай, ой. Нет, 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 нет. Петя, не можешь, ты не можешь. Не так. Давай, если что, это часто слабый. Ну да, я скорее дрифт-трак прохожу, а бездорожье. Какой-то бездорожье. Давай, кстати, помогите, моя... Помогите мне набрать 500 подписчиков. Пожалуйста, дайте мне 500 подписчиков. Ну так вот, следующая машина это... Вот это вот. Я поставлю не простой, а... Это сосиски. Ну, начинаем. Боже, капец.
Ой! Ой, я чуть... Ребята, я чуть на отбойник не врезался. Ой-ой-ой-ой-ой. Я, короче, не перевернусь, я на второй передаче. Просто на все дальному, но видите, у меня не получается. Я нажал тормоз газ. Короче, следующее это да, вы не ошиблись. Вы загружаете меня. Кто? Кроме меня будет казать какой-то трек на грузовике. Полный газ. Просто. Давайте начинать игры, если это гигант. Следующая машина это куб. Я не могу на нем ездить, поэтому следующее это, как я вам обещал, БелАЗ. Да, я вам сейчас вот... Ой, подождите, я вам сейчас заспавню машину. Вот, смотрите, размер машины с БелАЗом. А, кстати, давайте я, знаете, что сделаю? Сейчас пожелайте удачного материала. Давай сейчас. Это не так чисто просто. О, боже. Смотрите.
машина, кто не помнит.